По-моему, нашел я звук, который исходит с задней части. Вот слушайте. Он идет вот отсюда. Здесь вот есть вот эта скоба. Вот он, этот звук. Это похоже крепление самой сидушки вот там где-то. Вот он, этот злосчастный звук. Не знаю, сейчас подложу, попробую кусочек губки. Намотал изоленты здесь, но это все фигня. Это звук не отсюда. Так. Вот сейчас вот тоже звук есть, но поглуше маленько. Вот еще момент. Вот эти вот места, где оно? Так, вот она. Это бьется об эту штуку. А с другой стороны, тут уже нашоркало до металла. То есть уже блестит аж. Краску шоркало. И здесь вот пластмасску съела. Так что вот как-то думаю, вот так вот надо с этим бороться срочно.